Друзі, це програма Дитячі майданчики. Сьогодні знову на вас чекає цікаве знайомство. У нашому місті та області є багато творчих дитячих колективів, історія яких починається ще у минулому столітті. Уявіть, скільки за цей час підкорено творчих верхівок? Сьогодні герої нашої програми одні з таких. Його величний танець, прекрасне мистецтво хореографії, крок за кроком через наполегливу працю занурюються у цей дивовижний світ юні шукачі гармонії. Саме у цій репетиційній залі пишуться сторінки сучасної історії зразкового ансамблю танцю Щасливе дитинство, що вже багато років працює на базі клубу заводу Екватор. Дети к нам приходят очень разные, со своими характерами, с настроением, э с эмоциями. У них свои жесты, движения, но наша цель ⁇ создать коллектив. И работать на единую цель. Мы носим звание образцового коллектива. Это обязывает. Нас обязывает это звание еще и к тому, что мы продолжаем традиции, которые были заложены еще в прошлом веке, скажем так, что 40 лет назад руководители создали такой интересный творческий коллектив, счастливое детство. Тогда это был коллектив образован на базе народного ансамбля танца «Колынонька». Это тоже коллектив, который имеет колоссальные традиции. Вот о этих коллективах, о истории развития их можно говорить, конечно, бесконечно, потому что, вы знаете, вот э, э, с колононьки, со счастливого детства э, в нашем городе э, образовалась целая плеяда хореографов. Сьогодні у колективі більше ста учасників. Є власна хореографічна студія, в якій працюють різновікові групи, починаючи з трьох і до двадцяти. Діти у формі гри знайомляться з танцювальними рухами, з яких народжуються цілісні сюжети. Со мной работало много, несколько поколений уже, малышей, и выросли, и закончили. Я хочу сказать, что сейчас они более информированы, но менее эмоциональны. Очень тяжело заставить их переживать эти нюансы музыки, заставить их услышать эту музыку, понять, с какой целью это нужно сделать сейчас так, а завтра это должно прозвучать по-другому. Они должны это чувствовать и переносить. Они обязательно должны переживать вместе с... С музыкой, вместе с настроением, с образом. <music> Меня зовут Илья Ющенко, мне 7 лет. Мне нравится, что мы с коллективом выезжаем за город, мы, мне нравится, что мы здесь танцуем. А какие танцы тебе больше всего нравятся? Э, ковбой, и, полька и финская полька. Просто надо улыбаться и не, бо, и, и не бояться, и не стесняться. В этот коллектив я хожу уже два года. Научиться хорошо танцевать это тяжело? Но сначала мне было тяжело, сейчас я уже привыкла к этому и танцую. Когда я выхожу на сцену, мне нравится, когда на меня смотрят зрители и хлопают. А о чем ты мечтаешь? Я мечтаю хорошо закончить школу и танцы и лечить животных. Для того, чтобы стать ветеринаром, я считаю, что надо любить животных. Это самое главное, да? Цього жвавого хлопчину звуть Женя Рибаченко йому сім років. У колективі лише два роки. Каже, що фінська полька його найулюбленіший танок. Перший раз я вийшов, я боявся, а потім я одразу почутила, що надо улибатися, і страх проходить сам по собі. Хто тебе приходить підтримувати на концерт? Бабуня и мама. А расскажи про свою семью. Какая у тебя семья? Моя семья – это бабуня, па папа, мама, две собаки и одна кошка. Ой, классно! Две собаки и одна кошка. Как их зовут? Э -э... Кошка Соня и собака Умка и Брикс. Слушай, а как ты находишь время, чтобы заниматься танцами и еще и заниматься двумя собачками и кошкой? Мне мама, мне мама и бабуня помогают. Я бабушка Жени Рыбаченко и Саша Полякова. Внуков сюда привела, когда им исполнилось 3 года. Ну, в общем, старший здесь занимается уже 4,5 года, младший 2,5 года. Я хочу сказать огромную благодарность э, руководителям коллектива Светлане Андреевне Гашковой, концертмистеру Александру Васильевичу Кондратюку. Спасибо огромное за ту безграничную любовь, с которой они занимаются с нашими детьми за тот творческий подход буквально каждому ребенку, за высочайший профессионализм, за приобщение наших детей к хореографической культуре. Это действительно это огромная большая семья с душой коллектива Светланы Андреевны Горшковой. Это тот пульс, который держит в нужном тонусе не только детей, но и родителей, бабушек, дедушек. Это, ну, спасибо им огромное за то, что у наших детей действительно счастливое детство. Насправді, щасливе дитинство це не лише назва, це та атмосфера, що панує у колективі. У єдиному творчому процесі задіяні всі і дорослі, і малеча. Тут немає зайвих, тут всі вкладають свій посильний внесок у загальний перелік досягнень. Світлана Андріївна досвідчений керівник, під час роботи просто розчиняється у своїх вихованцях. Вона не припускає напів роботи. І це вимога як до себе, так і до юних танцюристів. Напружені репетиції – Концерти, конкурси, фестивалі, результат перемоги у заходах як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. Учасникам колективу аплодували під час виступів на сценах Молдови, Чехії, Німеччини, Болгарії. Мы занимаемся культурой поведения на сцене, культурой отношения к сценическому костюму, к этике, к эстетике. Ну, это большой объем работы. Мы занимаемся и воспитанием, воспитанием детей, и их родителей, потому что сегодня родители тоже другие уже. Мы благодарны. Администрации завода я лично благодарна председателю наблюдательного совета Сергею Анатольевичу Кантеру. Он раньше раньше был директором завода, сейчас он депутат горсовета. Он очень понимает детские проблемы. И наверное, то ну вот благодаря тому, что он все-таки нас содержит. Наш коллектив остается многочисленным. У нас есть родители, у нас есть дети, у нас есть постоянные выступления. В этот коллектив мои дети ходят уже больше двух лет. У меня двое. Саша и Маргарита. Когда они пришли только сюда, вначале, конечно, боялись и выступать, и участвовать, и даже на тренировках чувствовали себя скованно, сжато. Но сейчас они везде, они на сцене, у них очень много друзей, они очень любят путешествовать. Здесь очень добрая атмосфера и это прежде всего это главнее всего и конечно очень важно чтобы ребенок кроме школы кроме сада еще были вне школьные вне классные занятия это конечно очень полезно для развития ребенка меня зовут татьяна я мама Насти вержиковская мы здесь уже занимаемся одиннадцатый год. Занятия хореографии для нас ⁇ это физическое развитие, в первую очередь здоровье. Дети меньше сидят за компьютером, они все время в движении, осанки у них красивейшие у всех. Потом это, конечно, дисциплинированность и ответственность. Пришли совсем маленькими стеснялись, боялись. Теперь это раскрепощенный взрослый человек, 14 лет, я уже считаю, это взрослый человек, который держится на уровне со всеми, со взрослыми, с ровесниками. Малышей обожает, помогает. Она хочет связать свою жизнь в дальнейшем с хореографией. Через год будем поступать в колледж. И это очень приятно. У нас каждый год поступает кто-то или в колледж нашей культуры, или в университет нашей культуры. Я мама Юлианы Чигрин. История нашего счастливого детства началась 4 года назад. Сейчас нам уже 8. Когда мы начали заниматься, мы решили просто пойти попробовать. Когда решили узнать, в какой коллектив податься, начали узнавать и узнали о коллективе Светланы Андреевны, о ее счастливом детстве. Одно занятие, второе занятие, третье занятие. Ребенок приходил уставший, активный, но уставший, но полон положительных эмоций и счастливо от того, что учится танцевать, что научится танцевать и будет принимать участие во всех конкурсах. Ребенок заражен этой, можно сказать, участием в этих всех мероприятиях, заражен танцами, он учится, он стремится. И опять-таки еще раз хочу повториться, что счастливое детство – это уют, гармония и кропотливый труд. Благодаря талантливому педагогу Светлане Андреевне и, конечно же, трудолюбивым детям. Саша, а кто ты у нас такой красивый? Ковбой. Ковбой? Саша, а кто такие ковбои? Они скачут на конях и с лозынками. С лозынками? А где ты таких ковбоев видел? Я не видел, я знаю. Кать, скажи, пожалуйста, ты кто в этом танце? Ковбойка. Я думаю, что ковбойки смелые и красивые. Кожна композиція це окрема історія, що оживе лише якщо діти її відчують до кінця, зуміють пронести крізь себе, а ще передати емоції глядачу. Так налаштовує своїх вихованців Світлана Андріївна і формує репертуарну палітру, адаптовану для свідомості юних танцівників. Репертуар це народний танець. Прежде всего это украинский танец, у нас в программе хореографическая картинка «Колынонька», которая переходит от поколения к поколению. На этом вырастает каждая женская группа ансамбля. Мы рассказываем о красоте женского танца, о красоте женского образа. И это очень помогает привить девочкам грациозность, эмоциональную подачу сделать. Если мы обращаем внимание на постановку корпуса, рук, э, развитие... Гармоническое развитие тела, то это, конечно же, классический танец, это работа у станка, и это отражается в дальнейшем репертуаре. Но мы ищем такие музыкальные композиции, которые сегодня детям тоже интересно слушать. То есть это уже новая интерпретация известных музыкальных композиций. Им интересно. Меня зовут Лиза Пяткова, мне 12 лет. Я учусь в третьей школе, занимаюсь танцами 7 лет. Я росла про девчину, яка про счастье, про кохание. А ты про что мечтаешь? Я стать хореографом. А что для этого треба, как ты вважаєш? Треба добре вчитися, добре танцювати и прописать репетиції. репетиции. Я вважаю, що коли ми виходимо на сцену, треба перше це емоції, друге це старанність, як ти все виконуєш. Це складна праця, але можна перебороти себе та бути веселою та старатися на сцені і на репетиціях. Ти приходиш з занять, ти приходиш з тренувань. Як ти любиш відпочивати? Я люблю погратися з моєю кішкою. Або допомогти мамі по домашнім справам, якщо їй це дуже потрібно. А тобі подобається виконувати якісь домашні справи? Так. А які саме? Мити посуд, прибирати за кішкою, гратися з молодшим братиком. Наскільки важливо, щоб в залі хтось підтримував? А, мабуть, треба, щоб підтримувала сім'я, але не обов'язково обрати усю сім'ю, тому що іноді ти хвилюєшся за того, що зробиш більш помилок, якщо будеш на них відволікатися. А наразі на сцені задіяна доросла група колективу Щасливе дитинство. Композиція, яку вони виконують, не залишить байдужим нікого. Вона примушує співпереживати всіх і виконавців, і глядача. Мова йде про найвищі цінності життя. Що там случила? Сердце стало у всех ледяное О любви и мечте забываем И все чаще близких теряем За идею слепую, не близкую нам Мы не слышим и спорим друг с другом Но помните, и не руку Важно какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех, земля одна. Станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть о слезах. Буду дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чу Я думаю, еще вины и вины у нас, тому еще и с зло. Мені мені хочеться, щоб було тільки добро. Я вважаю, щоб змінити країну, треба людям почати шанувати, та пишатися і любити свою країну. Україну вона одна та неповторна. Мені дуже подобається ця композиція, тому що вона на, ну, на жаль дуже актуальна в наш час. Люди повинні змінити своє відношення до нашої країни, зрозуміти, що вона у нас одна, єдина. І ну вона незалежна, і ніхто не має права посягати на цю незалежність. Я граю Українку, яка хоче, щоб все було на Україні хорошо. У нас Україна красива, українці гордяться за неї. У нас на югі очень красива природа, моря. приїжджайте к нам на море. Ми будемо сім ради. прийшла перший раз. Ну як, е, ну, я відчувала себе ну, некомфортно, ну, як нові люди. Е, через за 10 років все змінилося, я знайшла багато нових друзів. Е, ну, як приходжу на танці, е, як ну, піднімається настрій, зразу хочеться танцювати. Я дуже люблю танцювати. Хореографія так захопила мене, що зараз я поступила в коледж культури і пов'язала своє життя з танцями. і Зараз це моя професія. Меня зовут Нагерняк Марина, мне 18 лет. В коллективе я уже 14 лет работаю. Счастливое детство для меня очень большая дружная семья, в которой по будням мы очень дружно и сплоченно общаемся, по будням мы напряженно работаем. Я думаю, главная формула успеха – это желание, желание себя проявить в коллективе, желание работать успешно. Для тих, хто тільки починає шукати себе свої напрями мистецтві, тих хто хоче йти далі розвиватися як творча особистість, я хочу порадити прислухатися до тих, хто тебе оточує, до друзів, до батьків, до батьків до близьких, тому що вони порадять тобі краще музична школа, чи то дзюдо, або танці, або вокал. Це дуже добре. Почті, шукати себе, ти знайдеш те, що тобі до вподоби. Між тим життя триває, колектив працює, створюються нові цікаві хореографічні композиції, в яких лунають гімни саме щасливому дитинству, з веселим дитячим сміхом, блиском в очах, в яких живе передчуття свята та віри в дива. Ця композиція про те, як люди зустрічають новий рік. Всі люди зустрічають по-різному. Наші композиції є цукерки, квітки, сніжинки, феї та кукли з гусарами. А ти знаєш, вже, як будеш зустрічати новий рік? Так, я буду зустрічати зі своїми друзями, батьками. Мені буде дуже весело. В цьому номері я Фія драже, яка заморажує всіх своїм волшебством, яка приносить людям радість. Моя роль в цьому танці цукерка, яка дарить всім добро і гарний настрій. Я хочу, щоб на моєму році всі були здорові та щасливі і знайшли багато друзів. Я вірю, що саме в новорічну ніч дійсниться усі дива, коли усі здорові, коли усі радіють, веселяться. А ось на сцені малеча, майбутнє колективу Щасливе дитинство. Вони вже готові до зустрічі нового 2016 року, року мавпи, що за законами жанру має бути веселим, кумерним та грайливим, як цей дитячий танок. Se eu quero ver Mas, o ah, menino, eu quero ver. Eu olha o macaco, olha o macaco? Eu quero ver o oh, menino, eu quero ver. O carimbo do macaco, que é buscar você cantar. É macaco, caco, macaco, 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 uau, macaco, uau, do macaco, macaco, do macacão. Eu conheço o macaquinho que é filho do macacão, neto do macaco velho que mora lá no sertão. Eu quero ver o oh, menino, eu quero ver. Eu quero ver Уже готовы пожелания для Деда Мороза? Я бы себе хотела бы лошадку. Я хочу, чтобы мне Дед Мороз принес куклу Золушку. Я хочу, чтобы Дед Мороз мне подарил планшет, а если не будет денег, значит книжку чем Я хочу, чтобы Дед Мороз мне принес волшебную палочку. А ты веришь в то, что волшебники существуют? Да. Но я только в садике видел. Правда? Живьем волшебника? А каким он был? Ну, э, он был веселый, и такие кольца хлопал ними, и они соединялись. Да ты что? И чудеса бывают, да? Да. какой ты хотел бы, чтобы чудо осуществилось под Новый год? Чтобы фейерверк был. Macaco, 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 uau Macaco, uau do macaco, macaco do macacão Eu conheço o macaquinho que é filho do macacão Neto é tudo macaco velho que mora lá no sertão Eu quero ver, ô oh menino, eu quero ver Eu quero ver você agora embolar Eu quero ver, ô oh menino, eu quero ver O carimbo do macaco que eu fiz pra você cantar Не хочется, чтобы дети оставались детьми, пусть их глаза горят от счастья и от желания работать, а все остальное будет. Наша зустріч підходить до завершення. Хочеться побажати, щоб у ці святкові дні здійснилися всі найпотаємніші бажання цієї дітлашні. А наступний 2016 став багатим на творчі здобутки для всього колективу. Наступного разу на вас чекатимуть нові знайомства і нові враження. А на сьогодні, все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі.